она сдохла, чтобы она болячками обросла и подохла. Понимаете, что это может пойти против Да, нас? ничего. Она а давайте я вам сейчас... Да кашляй, Пошел кашляй. вон. Вы не Кашляй. правы. Ну, кашляй. Пошел вон, пьяница вонючий. Кашляй. Они защищают человека, который заражает других. Вы проклинаете. Вы Да, думаете я ее головой. проклинаю, будь она проклята, Это сука. может подняться, сука, против твоих детей, думай головой. А ничего. Против ваших, твоего ребенка. Мразь ты. Мразь сам. Иисус моего ребенка хранит. Все, я передала Дай Бог, деньги. чтоб Иисус вас простил. Пошел вон, Дай Бог, водитель, чтоб меня Иисус- трогают руками. Во имя Откройте Иисуса дверь, Христа. ты такой пьяный, Женщина. вонючий, а меня Во трогает. имя Иисуса Христа благословляю, чтобы в Чтоб вашей ты семье сдох был тоже, покой, мразь. чтобы в вашей доме был мир, куча здоровья, куча любви. Иисус тебя любит.